С вами молодые сталкеры, и сегодня у нас заброшка города Вязники Владимирской области. Сюда мы не полезем, потому что это все обвалится скоро. Здесь раньше ходили рельсы. А вот на это здание четырехэтажное мы уже ходили. Это первое видео. Так что там уже есть. Пошли. Ну, я уже здесь был. Здесь ничего интересного. Это только пол завода. Ебу, стена упала. Простите за мат. Слышь, что? Это все стояло, это такой треугольник был. Вот здесь комната была, и стена упала, ты представляешь? Да я знаю. Станок какой-то. Начальник. Ну, фон разрисован какой-то. Что? Можно, если хочешь. Петлю станки еще. Ну, я здесь уже был, так что меня этим не занималось. Наверное, возможно. Какой-то нажать все фикс. Не хочет. Леса какие-то стоят. Столько хлама. Дверь. По сути, Лех, мы должны вот там с тобой залазить были. Вот там должны были с тобой залазить. Но там почему-то завалили. Так были, говорю, растащили кто-то. Полезем наверх, не? Там ничего интересного. Да, я слышу. Че? Это рядом. Нет, не дорога. Типа того. Я же тебе говорил. Здесь половина завода работает, половина нет. Блин, давай поищем. Вот этот шум бьет по веткам. Ветки, точнее, бьют по крыше. Очень страшно. Там даже сохранились еще и лампочки. Залезем потом на стенку. Пойдем. Пойдем зайдем. Маска. Где? Сварочная. Видишь? Блин, фонарик нифига. Включи свой. У меня включен. А, нет. Я забыл, не брал. У меня на этом. Нет, на телефон. Ну, включен. Сейчас все сгорим. Взорвем все.
Жига. Жига там. Маслонка какая-то. Там ворота закрыты. Я помню, мы здесь приходили. Где? Помню, мы приходили, да, когда последний раз я здесь был даже. Вот эти вот все двери были закрыты, наверное, барный замок. А сейчас нифига. Ах, нифига не фокусирует. Не видно ничего, сорян. Чё? Я знаю. Я не знаю. Ой, грохот. Я был там. Фонарик держит готовый. Ты идешь? Лех! Пошли. Да не фонарик. Да, фонарик вообще. Да. Блин, сорян, фонарик вообще ужас. Туда пойдем. Ой, тут вешалки какие-то. Ты идешь? Давай, первый. Давай лезь. Офигеть. Правда, выйдем. Здесь мы уже были, но тут неинтересно. Машина стоит. Где? До конца дойдем. Короче, мы зашли на охраняемую зону. Там, вон там мужик. Там есть. Сейчас смотрите за мной. Чё тупо? Ой, шланги. Это пожар. Чё? Где? Нет, респиратор. Это ты дурак. А тут дырки в полу.
Все, короче, давайте на этом прощаться. Вот такая сегодня была заброшка. Всем удачи, всем пока.